перед тем, как мы начнем это видео, почему вы, меня не лайкаете? Я вообще ничего не понимаю. Так, у меня всего лишь 2 подписчика, и там по 1 лайк. И тем более, это был мой друг. Если вы сейчас же не подпишетесь или не поставите лайк, то я вас съем. Так что давайте спуститесь, там внизу есть кнопка красная или черная, я не знаю, какая она у вас, и нажмите вот прям на нее, вот прям, чтобы было вообще все круто. Короче, все, давайте. Приятного просмотра. Так, ребят, всем привет, с вами Ершов. Да, давно не виделись, но мы теперь решили поиграть в метель. Метель, да, метель. Мы вот раньше играли в 9.1.1 каннибал, но вот теперь мы будем играть в метель. Сейчас мы начнем играть, и мы, наверное, пройдем не 1 главу, а 2. Ну, конечно же, мы начнем с Алана. Сегодня работа немного затянулась. Это мы, Пришлось конечно же, возвращаться домой скипнем. ночью. Мы начали игру. Нужно выбираться отсюда. Так, получается, нам нужно сейчас сделать... Молоточек нам нужен. Черт! Что это за шум? Все, он такой, что это за шум? Готово. Нужно поскорее вернуть. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Немножко как-то нереалистично. Видимо, показалось. Так, все. Сейчас мы теперь включаем панель. Пароль 1892. 1892. Дверь open. Надо пока что обыскать это местечко. Отвертка. Ну тут ничего интересного нет. Кстати, очень много какого-то лута. Даже лом нашли. О, вот и пошел фарм. Я просто уже весь инвентарь переполнил. Кирка. Черт! Что это за шум? Все, мы делаем вот так вот. Так. Сейчас мы сделаем вот так. Я сейчас очень сильно рискую. Вот это риск! Я так много чего сделал еще. Видимо, Так, ему, конечно, сейчас все показалось. У нас видео идет всего лишь 3 минуты. Дверь. Open. Какого черта? Сейчас опять там нужно закрывать дверь. Закрывать вот, закрывать дверь. Блин, это так долго. Все, наконец-то нам пиццу привозят. Спасибо за пиццу. Если что, извините, если кто-то захотел пиццу. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Тут что-то так. Ну, конечно же, ему все показалось. Забираем мы рычаг. Включаем интернет. Твою
Ай, блин. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Давай, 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 давай. Давай, давай, быстрее. Давай, быстрей. Сейчас мы пройдем первую главу метель. Поехали. Давайте используем кирку, чтобы она нам не мешала. Ага! Где ты, черт возьми? До свидос. Все, пока. Я, конечно, это все осуждаю, не говорите так никогда эти слова. Все. Приступаем к следующей главе. Все, начинаем. Раз, два. Гаечный ключ. Нужно поскорее найти выход. Ребят, если что, подписывайтесь на канал. У меня пока что очень мало подписчиков. Я хочу уже, чтобы мы реально уже набрали наконец-то эти долгожданные 5 подписчиков. Вроде так. Все, готово. Идем сюда. Тут, конечно же, дверь закрыта. Ладно, сейчас мы тут разберемся, что делать надо. Твою же. А, что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Ничего он не заметил. Вон, брись. Все. Как же он долго идет. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Мы можем его сейчас закрыть? Давай. Так, погоди-ка. Быстрее. Здесь кто-то был? Ладно, мы сейчас скипнем. Я чуть не наступил в капкан. Раз, два. Все, имя его Фрэнк зовут. Запоминаем, Фрэнк. Давай быстрее. А, нет. Что за черт? Быстрее, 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 быстрее. Быстрее, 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 быстрее. Если что, кто-то может посмотреть гайд, как пройти вторую главу, потому что она не такая уже. Она уже посложнее, чем первая. Смотрите, конечно же, на моем канале. Сейчас он должен уйти. Так, я все сделал, ребят. Извините, сырянчик. Я уже там у него эту коробку я просто профукал и не нажал на кнопку продолжения видео, так что мы уже почти прошли игру. Я там уже нашумел в той комнате. Здесь кто-то был? И, ребят, я извиняюсь. Вроде все на месте. Все, вроде сейчас все нормально. Ребят, но если что, не надо на меня такими жалобами накидывать. Я случайно, ребят, Саренчик.
Напоминаю вам то, что подписывайтесь на мой канал. Мы не можем добить цель. У меня по телефону мне не подписывается. Давайте 5 подписчиков наберем. А лучше и 10. Так, все, предохранитель у нас есть. Так, нам нужно туда идти. В следующий раз я буду проверять. Сори, ребят. Так. Нет. Я не помню, что там делать надо. Ай, блин. Я все сделал. Блин, мне сейчас реально стрёмно. Мы почти прошли игру. Так, ребят, наберем на этом видео, давайте 10, ну, ладно, давайте 5 лайков. Я выпущу продолжение по 3 и 4 главе. Мы сейчас уже пройдем, ребят. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Да, мы можем вот так ему сейчас сделать. Просто тут все пооткрывать. Так, А ну, живо открывай дверь! Попробую щас. позвать на помощь. Так, ребят, сейчас мы пройдем уже игру. Он приезжает уже. Ага! Где ты, черт возьми? Прям что с нами было. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Уже к нам бежит. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся Давай, обратно. быстрее, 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 открывай! Макс, быстрее! Кто-нибудь помогите. Погоди, сейчас открою. Ага! Попалась! Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежи подальше от этого места. Все, быстрее, быстрее, Макс, давай веди нас отсюда. Вот, ребят, Давай, пока никого нет. смотрите, вы прошли аж 2 главы. И вы вот за это должны влепить свой лайк. Ладно, ребят, с вами был Ершов. Всем огромное спасибо, если ты, дружочек, досмотрел до конца. Давайте подписывайтесь, ставьте свой жирненький лайк. Все, всем пока.